Всем привет, ребята! Вы на канале Mixfix. Сегодня у нас будет влог на улице. Сегодня у нас будет, влог, небольшой. Сегодня я буду со своим другом еще сниматься, со Серегой. Вот. Это как его, помните нашего Серегу, который с нами в Майнкрафт играл? Тогда, когда мы еще были в Майнкрафте, вот он. Серега, поздоровайся. Привет. Вот. И сегодня у нас будет влог. И сегодня еще у нас выйдет еще один друг, который сейчас дома сидит. Но он сейчас не буду говорить, как он по-большому, сейчас пошел. Вот. И он скоро выйдет через 10 минуток. И мы пока что начали снимать без него влог. И вот мы его подождем. А пока что мы гуляем около дома. И куда-нибудь, может, сходим для вас, снимем что-нибудь. Вот. А пока что тут мы гуляем. Вот, ребят, я сейчас на качели качаюсь. Жду друга. Мы там, Серега, на той качели качается, которая вон там качель есть. Ну, короче, вот. И я сейчас тут сижу, качаюсь на качельке моей. Вот, на таких вот цепях. И мы, может, еще сходим на плиты. Но надо как бы друга ждать. Вот. А пока что мы все сидим, гуляем. Наш друг уже, ребят, вышел, и мы сейчас пойдем с ним гулять. Сейчас я с ним пойдем гулять. Вот он с чем-то вышел, и мы пойдем. Сегодня, ребят, мы пойдем на костер. Сегодня мы будем костер разжигать для вас. Сегодня у нас будет костер, мы будем там сидеть. И вот. И Серега тоже снимает сейчас влог на свой, на свою камеру, как бы, можно так сказать. И вот мы пока что на площадке, и мы сейчас пойдем. А пойдемте в то место, где мы разжигали. Там сейчас пойдем разжигать место, и всем приятного просмотра, и мы начинаем наш влог нормально. А пока что мы идем. Все, сейчас пойдем мы только в лесок. У нас там есть лесок, мы там разжигаем костер. У нас там есть такая оборона, мы там сделаем костер. Так, мы до сих пор еще идем. И, ребята, нас друг взял спички. Мы будем сегодня, я вам уже сказала, мы будем сейчас огонек разожгем, сделаем, пожарим нашу колбаску с хлебушком. Пожарим там что-нибудь, чтобы поесть немного. Просто мы пойдем и на большой пикничок. У нас сегодня погода пасмурная, не солнечная. И вот, в принципе, вот что я могу вам сказать. И вот, пока что идем. Мы до сих пор гуляем, просто я, если что, на паузу ставлю, вот, чтобы вам не прям все подряд снять. Короче, у нас там, я не скажу, дай побрать. Вот, не буду вам сейчас мешать, потому что потом я вам кое-что скажу, потому что мы там еще будем. Не говори. Ну, я знаю, мы просто скажем. Вот, и мы там будем костерчик делать. Блин, зачем я это еще раз повторяю? Вот. У нас колбаска есть. Зачем это? Гойм, рецепт расскажем. Ой. Короче, мы уже подходим, ребят, к релисам. Ой, к релисам. Ну, короче, мы идем к релисам. Мы сейчас будем через релисы. И у нас тут еще рядом лесок. И мы пойдем еще через лес. А, кстати, хочу вас еще вот с этим пацаном познакомить. Это Илюшка, это мы там еще будем жарить, как Иван уже сказал. Вот это мы будем все жарить. На костерочке. Мы уйдем просто в лесок, и там все пожарим. Вот. Мы идем до сих пор. Я пока что полный поставлю. И все, и идем. Вот, ребята, мы уже зашли в лесок. Идем по леску нашему лесу. Сейчас мы уже идем на нашу релисы. Там у нас есть релисы. Там дальше через рельсы раз. Но мы только через рельсы. У нас там местечко есть. Мы там и сидим. Там у нас будет как раз костерчик, как я вам говорил. Вот эти деревья. Вот там у нас зонт, что мы только зашли, потому что тут уже прям близко осталось, и мы сейчас придем до нашего места. Тут мы не хотели.
А трава сухая. Ой, сырая, как мы видим. Костер делать. Ну, так тут если сухая трава, то... Посмотрим. Ребят, мы что, будем вон там, или где? Короче, все. Мы пришли к рельсам. Сейчас мы спустимся только и все. Мы пришли уже к рельсам, вот к этим. Нам осталось только вот с этой горы спуститься, и мы придем к рельсам. Так, я пока что поставлю на паузу, мы будем. Все, короче, ребята, мы уже идем по рельсам, по этим. Сзади меня рельсы, там еще Илья спускается у нас. Где он там? У нас там еще Илья спускается. Вот я иду. Вот там у нас место, где мы сейчас будем делать наш пикник. И вот. Все, наш бэт, мы там на камне упал. Короче, ребят, мы уже пришли к тому же месту, куда мы хотели. Вот здесь мы будем разжигать это, как его, костер, только нам тут надо немножко убраться, потому что здесь один мусор, так что мы здесь уже были. А там сзади нас трасса, там машины гоняют. Такое вот там трасса. И вот, мы пришли к этому же месту, мы сейчас я поставлю на паузу, потому что нам надо сейчас здесь убраться, и мы будем снимать для вас ролики. Что ж, а мы начинаем. Да блин, опять дождь. Опять дождь. Ребят, у нас начался дождь. Ну ладно. Сейчас я его вот сюда. Короче, ребят, я пока что поставил вот здесь камеру, если будет видно, здесь будет у нас камера. Здесь мы будем разжигать наш костер, если вы плохо. Извините, ребят, просто у меня камера упала, ну ладно, ничего. Вот, я как-то здесь поставила камеру, короче, мы будем... Просто у нас, ребят, начинается дождик, и вот. Молодец. Короче, мы сейчас... Ну, только мы не здесь будем разжигать, мы будем там разжигать это место. И, кстати, вот, если что, мне, наверное, плохо видно, так что, если кто хочет этот влог посмотреть, можете посмотреть это в наушниках, потому что меня плохо слышно, потому что, я не знаю, меня плохо слышно, я так думаю. И вот там мы будем костер разжигать, а здесь пока что не знаю, вопросов. Нам надо сейчас вот такие вот дрова собирать, чтобы нам потом разжигать это все. А может здесь сделаем? Здесь тоже зато не мочь дождик, потому что там дождик. И здесь как раз вот здесь вот. Ну нет! В этом месте. Короче, пока что, ребята, поставлю на паузу. И вот. Короче, ребята, продолжаем. Просто я поставлю здесь сено, чтобы... У нас там сено, что у нас сейчас небольшой дождик, у нас тут пасмурно, потому что у нас сырым, короче, там какую-то штуку сочинили, и они будут показывать, что я тут прикольное место нашел, чтобы вам поставить такую камеру и так снимать, чтобы вам было меня видно. Сейчас мы будем как-то разжигать костер. И опять, короче, сегодня тут одна девушка названивает, да? И у него все влог снимается, придется. Нет, А, кстати, ребят, хочу вам порекомендовать Серегин канал, Сереги, который вот туда купил, который наш грифер. Ну, какой грифер? Ну, да, помните? У него тоже есть свой канал, Сережа Влог, подписывайтесь на канал, потому что у него еще 0 подписчиков. И вот, так что у него скоро пока что еще влогов нет, так что он только первый раз снимает влог, он там выложит его, а потом уже... Демьян Бедного, Фурманов, Бакшеева. Так, мы продолжаем, и вот. Если что, как видите, мы здесь сушим сено. Мы здесь так вот сушим сено, чтобы потом нам это как его, потому что у нас там как бы костерчик. Вот. И хочу вам сказать, тут много шишек валяется, потому что я под елками там снимаю. Вот видите, много шишек валяется. Шишечек валяется. Все. Вот.
Короче, ребят, я тут, сделал небольшую ограду, чтобы нам тут снимать влоги, потому что я там делаю костер, и мы просто там пока жарим, если что, я буду сюда ненадолго приходить, что здесь моя будет съемочная комната ненадолго, а потому что здесь надолго, если что, здесь будет, если что, приходить сюда, некоторые частички вам снимать, ну, а я пока что здесь нахожусь. А потом я вам покажу в конце, что у нас там будет, что у нас там. Уже костерчик разжегся, а мы там жарим косолобас. Ну, блин. Ребят, сегодня мы будем костер делать вот в этом месте. И как раз вы увидите наш костер, потому что мы там, у нас там дождь, и дома здесь это сухо. И мы здесь делаем это небольшой. У нас уже пацаны ночью. Мы выставляем кирпичи, будем здесь, зато увидите костер, потому что здесь у меня как раз, я беру себе хорошее место, чтобы тут снимать. И вот, короче, ребят, вот мы здесь, где мы тут обустроились хорошо. И начинаем. Мы тут, короче, обустроились, значит, будет костерчик небольшой, и будем тут что-нибудь жарить. Это такое у нас здесь. Здесь у нас сено сушится, здесь мы тут все чисто досками обгородили, и мы до сих пор начинаем для вас снимать. А я пока что поставлю камеру в свое место. Во, вот так вот. Вот так будет пока на моем месте, а пока что поставлю на паузу. Короче, ребят, у нас так костер не удается разжечь, потому что у нас тут ветер. Короче, они пытаются у нас там разжечь костер, если вам видно, блядь. Там у нас. Короче, там, короче. Короче, уже разожгли, Короче, делать нечего. Короче, мы зажгли огонек. Короче, мы зажгли огонек. А теперь подкидывай побольше сена. Вот это вот. Да, блядь, Юра, она не высохла. Блядь, она хоть разогреется сама на дне. Короче, ребят, скоро я буду с вами прощаться. И вот, ой, что-то я в камеру показала. Буду я с вами сейчас прощаться. Юра, отойди. Сзади дымовух. Юра, отойди. Колбаску. Юра, отойди. У нас там 5 огонек. И, короче, всем удачи, всем пока. Сегодня у нас на этом все видео. Так что ставьте мне лайки, подписывайтесь на канал. И я всех люблю, до свидания. И всем удачи, и всем пока. Всем пока. Всё, рыжок.